До концерта еще полчаса, а в зале нового ДК яблоку негде упасть. Впрочем, говорят, эта картина привычная. В Уснеме любой праздник встречают аншлагом, а это событие особенно знаково. Клуб местные ждали десятки лет. Необходимая постройка сюда. Все собираются. Во-первых, дети на кружки собираются, молодежь на танцы собирается. Ветераны концерты готовят, с концертами выступают. Мы сюда на кружки разные собираемся. Это вообще счастье для нас. Кружок, умылые руки. 4 раза в неделю. Вечером придешь, а в старом клубе холодно, темно. И здесь сейчас прямо душа радуется. А вот и старое здание. Постройка 50-х годов прошлого века устарела во всех смыслах. Сейчас сюда даже страшно заходить. Держится буквально на плечах этих массивных печек, выстроенных, между прочим, на финский манер настоящим финном Мика Кока, который когда-то волей судьбы жил в этих местах. Но в наше время общее состояние объекта культуры уже не соответствует предписаниям Госпожнадзора, а устранение нарушений обошлось бы в 2 миллиона рублей. Мы боимся, что если даже мы разберем печь, у нас просто будет обваливаться потолочная часть. Ну и потянет следующая за собой работа. Рядом с бывшим клубом и старенькая библиотека, а точнее бывший ФАП, который когда-то переоборудовали под иные цели. Библиотекарям приходилось бегать из кабинета в кабинет за нужной литературой. Самое главное, здесь было невыносимо холодно. А при населении села в 600 человек, около 400 – постоянные читатели, 150 из них – дети. Теперь их любимое занятие будет еще и комфортным. Клуб и библиотека расположились под одной крышей. Сейчас в нашей школе обучаются и не только жители села Уснем, но и сел Парч, деревни Лебяжск, Смолянка, Мыёлгино. И, конечно, всем необходима подпитка, да, культурного вот этого. И, пожалуйста, Дом культуры есть, построен. Приходите. Новый ДК полностью благоустроен. Есть отопление, водоснабжение и канализация. Работает собственная пеллетная котельная. Кроме того, объект отвечает требованиям доступности для маломобильных граждан. На входе пандус, внутри широкие проходы и отдельный туалет для инвалидов. К слову, решение о строительстве нового здания муниципалитет принял в 2013-м. Тогда же был заложен фундамент, а через год началось строительство. Объект обошелся примерно в 11 миллионов рублей. Около половины суммы средства муниципалитета. Часть вложили лесопромышленные предприятия. Остальное – деньги из казны региона. В этом здании Дома культуры сочетаются многие наши задумки. Это и совмещенная библиотека, и, конечно же, тот основной замысел, который будет дальше в будущих домах культуры. Мы хотим под одной крышей сочетать многие моменты для того, чтобы было комфортно и уютно, чтобы как можно больше людей приходило в эти дома культуры. Мы, конечно, хотим и ФАП здесь, чтобы был встроенный. Мы, конечно, хотим, чтобы и культурный дополнительно какой-то досуговый центр был. Конечно же, хотим, чтобы и кинотеатр функционировал. Конечно, и хотим, чтобы спортивный центр рядом был. Потому что все в одном месте гораздо проще, гораздо эффективнее. Дорогие друзья, сегодня первый клуб мы открываем в 2017 году на территории республики. Уснем открывает эстафету, но очень радует, что не последний. У нас предстоит еще один клуб в селе Кослан в Ударском районе. И дай Бог, чтобы такие новые, потрясающие, уютные, многофункциональные культурные центры шагали по нашей республике, открывались как можно чаще. Следующий пункт визита главы – местное деревообрабатывающее предприятие и гордость села. Предприниматель Николай Игнатов открыл свое дело 10 лет назад и сегодня занимается не только лесозаготовкой и лесопилением, но и розничной торговлей и хлебопечением в собственной пекарне. Для Уснема это опорное предприятие. За полгода здесь заготовили 11 тысяч кубов древесины. Продукция лесопиления реализуется местному населению и в столицу Коми, где у предприятия имеется свой собственный склад. Но в этом году произошло историческое событие. Предприниматель из Уснема вышел за пределы страны. Он подписал контракт с Кореей и Китаем. По словам Игнатова, поставлять древесину за границу гораздо выгоднее, чем в Россию. Разница в цене 1 кубометра доски более 1000 рублей. Особым спросом в Азии пользуется сухая доска. Только в Корею за полгода было отправлено почти 1500 кубометров пиломатериала. В этом году, в том числе благодаря новым контрактам, предприятие обновилось. Появились сушильные камеры, котельная, опилочник.
цех по изготовлению погонажа. Это и многое другое обошлось примерно в 60 миллионов. Часть субсидировал муниципалитет, остальное – оборотные средства и кредиты. Теперь необходимо расширять площади делянок. Не хватает лесосек, сырья не хватает по целый год. Если бы сырья хватало, в году можно заготовить готового сырья где-то 12 тысяч кубометров доски. А пиловочника надо 35 тысяч, чтобы на год. А если лесосек, это 50-60 тысяч. Если на корню лес, где-то 50-60 тысяч. С этим глава Коми обещал помочь, учитывая, что предприятие подарит новые рабочие места. Работает у Игнатова больше 100 человек, и скоро количество увеличится на 3 десятка. Причем это не только жители Устнема. Приезжаем сюда, транспорт нас привозит, вечером увозит. Приезжаем каждый день, выходные, как попросишь. Местные с гордостью отмечают, их село возрождается. В последние годы население активно строится и все чаще возвращаются на родину из городов. Пока происходит это не быстро, но это дело времени. Тем более преобразования в Устнеме начались в 2015-м, когда была введена в строй современная школа на 198 мест. Республика на нее потратила 126 миллионов, и сегодня это подспорье для других окрестных сел. Наполнение происходит за счет перевозки детей на школьных автобусах. И возрождение на этом, похоже, не заканчивается. Глава в рамках этого визита пообещал жителям, в селе будет восстановлен храм Спаса Нерукотворного. Уникальное здание 19 века решено реконструировать на средства благотворителей. Таисия Жакова, Дмитрий Ведерников, телеканал Юрган, Усть-Куломский район.